крутится коленвал. Видите, как стоит на месте, а первый крутится. Вот так. Вот вращаем. И вот у него получается. Вот здесь. Видите, где трещина. Ну вот вам и новый двигатель. Вот так его в магазине и запороли. Здесь коленвал стоит. Вот так мы крутим вручную. А он шевелится. Вот так вот, видите? Вот так вот они продают всякое фуфло, дерьмо. Люди платят деньги.